София, Даша, Леша, Ильнас, Андрей. Команда Next. Поехали! Случай на экзамене. Следующий. Можно, да? Да, можно. А что это у вас? Это я вам из деревни барана привез. Знаете, я думаю, ваш баран экзамены не сдаст. Па, но я же учил. Ну, понимаете, я тебе скажу. Школьник через огороды возвращается домой. Чё? Пришел, Хайман? Я тебя всю ночь жду. Не сплю. Ты где шлялся? Ну, бабушка! Бабушка, я тебя вот с таких лет растила, откармливала, подгузники меняла, а ты вот что творишь. Ну ничего, скоро все это закончится. На, держи, сынок. Что это, бабушка? Повестка. В армию? Да, я уже везде расписалась, так что давай огородами по тропиночке беги, сынок, беги. Товарищ военком, дичь гоню на вас. Как приняли, дичь гоню на вас. Случай в школе. Стоп! Где сменная обувь? Нету. Без сменки не пущу. Понимаете, я из бедной семьи. Родители говорят, если я порву эту обувь, то мне больше не купят. И я буду ходить пешком. Ну, пустите уж, пожалуйста. Эй, ладно, давай, проходи. Стоять, куда? Школьник на мотоцикле въехал в Лексус. Ну вот, бабушка, я и вернулся с армии. Ой, молодец, сынок. Я же тебя вот с таких лет растила, откармливала, подгузники тебе меняла. Ой, на, держи, сынок. Что это, бабушка? Это повестка. Куда? В суд. В суд? Да, помнишь, сынок, ты у соседей алюминий воровал? Так вот, я это алюминий нашла и тебя сдала. Так что... Ну, бабушка! Однажды в деревне. Ба, смотри там, что козлики делают. Весна на дворе. Делают, так делают. Не трогай их. Ба, смотри, что козлики там делают. Ну ты что, маленький? Отойди от окна. Смотри, они твою ржавую семерку на эвакуаторе увозят. Где? Ё-моё! Как-то на уроке биологии. Здравствуйте, дети! Итак, начнем урок. Наша сегодняшняя тема Бегите, спасайтесь! Стойте! Звонок для учителя.
нужно стоять. Стоять и ждать, пока нас не обсыпят овации. Приятно! Еще! Спасибо, команда КВН Next с любовью!